Черноводская. Черноводский, а? А, это. Да. Да. Ромашка ТВ, надо было сказать ему. Уйди, мальчик, я выполняю свою работу. Алейкум ассалам варахматуллах. У нас в гостях Ташхоев Рашид, канал Дади Дрифт и Инстаграм Чеборс и канал Чеборс ТВ. А раньше, если я скрывал фамилию, теперь я уже не скрываю, поэтому можешь говорить Долгиев. Мне очень приятно, что вы пришли в гости и хотел бы с вами пообщаться по поводу медиапространства в Ингушетии. И мне вообще интересна история индивидуально ваша, то есть как вы начинали, интерес к чему вас привел к созданию канала и созданию контента. Давайте пообщаемся насчет этого. Уступаю. Пускай Рашид Твое начнет. начало более интересное, чем у меня было. В каком году ты начал? Давай старшинство измерять по этому. Первое видео было в 18 году. Так, у меня тоже в 18-м. Давай там по месяцам. просто со стороны просто снятое видео, созданный канал и закинут просто. Всё, А. на минутное видео. Прям Ну, как личность не было. Ты же чуть-чуть пораньше начал. Ну, это тоже было в 18 году. Первое снято было еще в 17-м. Речь идет про канал «Менты из КФО». Кто-то знает, кто-то нет. А в 18 году, после долгих вот этих моментов, о которых мы говорили, типа показать лицо, не показать, друзья все-таки подначили, сказали, в любом случае это надо показать. Типа люди должны плюс-минус понимать, как это работает. Речь идет об остановках, там вот этих требованиях, багажник открыть, там, не знаю, отжаться от пола, просто дебильные вот эти вот моменты по... Короче, что в голову взбредет разным сотрудникам. И снято оно было в конце 17-го года, и вот несколько месяцев я думал, как это показать, чтобы не было, короче, моего лица видно. И вот деревянным монтажом я решил блюрить лицо на полэкрана, короче. Вспомнил слово блюр, да? Да. И вот, короче, вот так вот понеслось это. Получилось, ты ехал, часто ездил в Москва, Назрань, Да. и в какой момент... Кстати, ты работал там, да? Мне просто интересно, почему ты... Я жил там 24 года, до прошлого Ты года. часто просто приезжал домой. Родители здесь, я там. Статус младшего сына. Ну и желание там, почаще видеть родителей. Вот этот момент. Да и вообще интерес к республике. Несмотря на то, что я жил там, все время было желание сюда приезжать. В школе там учился, каникулы, это никакая не Турция, не Египет, это сразу в Ингушетию. И вот так вот это было. Поэтому много ездил, и вот постоянно открой багажник, надоедало эти остановки. Вот так оно зародилось. И так оно зародилось. И несколько лет оно просуществовало до определенных моментов. Эти моменты будем обсуждать. Задавай любой вопрос. Я же не мэр. Хорош. Это было жестко. Да? Да, ну нормально. Хабаровска, может. За Лужкова обидно, да? Да. За Лужкова обидно, да. В какой-то момент у тебя начались проблемы. Ну, поясница начала страдать, я часто ездил, грыжа образовалась, были моменты, да. Не, такой формат же, он рано или поздно, начинают разные люди за тобой наблюдать. И да, не без этого. Иной раз, знаешь, я думаю, что все ожидали, что система рано или поздно закроет этот проект. Понимаешь? Да. Но это же как миротворец ты, получается, подаешь себя, грубо говоря, если так. Есть еще другая сторона, что люди воспринимают тебя, зачем это ему надо, зачем он на рожон идет. С другой стороны, все парни понимают, если он может, и он так доходчиво, для многих людей это был пример. И после твоих видео появлялись аналогичные видео, где парни отстаивали свои права. Во всяком случае, мне удалось назвать этот пост не таким официальным названием, а немножко искаженным. Да? Не, в личку писали, да, разные благодарственные моменты были. И с наших, от Ингушей тоже были негативные
Ты же в Базоркино живешь. Вот ребята из Базоркина... Ну, сейчас магазин, а так, да, Из Базоркина ребята часто писали, типа, зачем тебе это нужно, вот из-за тебя нам теперь стало сложнее. Может стать сложнее ездить. Да, я не сказал бы. Мне так писали. У меня никогда То есть не было они- проблем. Ну, вот даже вот с последним случаем, да, со свадебным кортежем, вот эти моменты. Да. После этого момента начались вот эти вопросы. Все машины останавливают. До этого мы просто спокойно ездили, как будто бы там через улицу проезжаем этот пост, понимаешь? Так оно и было, Это по большому из-за счету. этого просто, чтобы лишних этих напрягов, вот этих моментов не было, может, они тебе писали. В принципе, я понимаю этот момент. Кстати, по Но это не должно отражаться на людей, которые живут там. То есть, если ты как-то показываешь, как должно быть на самом деле, да, то что ты не должен открывать багажник или что-то еще. вопрос по поводу вот этого кортежа и так далее. Оно там что-то остановили, что-то оружие у кого-то было. Ну, такое. Это же не на посту было. Это было близ поста. И это было... Доехал до поста и развернулся. Не, до поста еще там сотни или пару сотен Нет, метров оставалось. И Он он близко был, очень близко был. близко, но не на самом посту, Не, я ну, имею в на виду. самом Я к чему это уточняю этот момент. Есть политический деятель Осетин, Мгм. Наде его фамилия, Лысый, фамилию забыл. Молодой блогер. Блогер, да, и от КПРФ, по-моему. Вот после этого инцидента он вовсю говорит, что типа пост надо усилить, пост надо усилить. А у меня возникает вопрос. За кортежем их преследовали, если так выразиться, ну, несколько километров как минимум, да? То есть вопрос-то больше не к посту, а к тем, кто преследовал уже, правильно? То есть они же не предприняли каких действий. Ну, надо поднатаскать, а не пост какой-то усиливать. Пост они и так не проехали бы. Но вот этот момент тоже. Это я возвращаюсь к своим этим. Да-да. Там просто каждый на себя делать тянет, брат. Да. Да, там как это выгодно, так и сделают. Ну, это просто наши раздули. По факту это просто раздувает. Там ведь что, такие ситуации там практически каждое воскресенье происходит. Ну, не так жестко, конечно, но все равно. Примерно около там такие ситуации бывают. Кстати, соседних гаишников я ставлю чуть ли не в топ-3 по адекватности, на самом деле. Они идут навстречу. Так, Ну, По-свойски мне они часто шли. шли, да. Нет, Кстати, это, Жан, ну, да? это не только тебе. Это в смысле, как тебе сказать, по-свойски можно пообщаться. Ну, я и говорю, что... Элементарно там, знаешь, Я- представьте документы. Я Вот такие уверен, у моменты. тебя есть и положительные истории во время твоего, так сказать. Так и на канале было Канала, половина положительных, половина экшена, скажем. Ну, просмотры набирает, естественно, такой экшен, где там больше негатива, где скандалы, И интриги. после большой паузы ты, можно сказать, вышел, заново начал снимать, только уже с другим контентом. Я считаю, что это перерос раз. Мгм. Многие думают, там, что-то со стороны правоохранительных органов, да. Во-первых, я дал своему слову, отцу своему слово, что ладно, я завязал с этим, не буду. И даже если этого слова не было бы, я бы захотел этим заниматься, это уже перерос. Ну, я говорил до начала, что раньше я поглощал эти видео там, на такую тематику, когда даже сам занимался, смотрел. Сейчас уже неинтересно. Ну, одно и то же. Ну, рано или поздно любой, даже блогер, если его взять, он занимается чем-то, а потом меняется формат, правильно? Потому что одно и то же надоедает всегда. Развивается, идет Да, развивается, идет в другую сторону, отрасль. Или же дополняет эту свое направление. Но там дополнить уже нечего. Что-то Вот я и говорю, там уже там уже одни и те же посты, новых не там можно построили. взять одно последнее видео. И все. Одно последнее какое было? Да, ну, имеется в виду по этой тематике. Там Можно последнее снять, да? видео, да? Прощаюсь. Всё. Да. Да. Там больше вариантов нет, По- чтобы по- вылезти еще дальше. Да, вот поэтому новый формат, он пошел с разными рубриками. Но они тоже поучительного, познавательного характера, как я считаю. Вот так. Рашид, Что мне надо рассказать? расскажи, как начинал. Я так начинал... понимаю, у тебя любовь к машинам это с детства. Да. Вот расскажи. Я учился вообще водить, ну, некоторые в 5 лет, примерно, мой друг. Марка, тебе 5 лет было, да, когда ты учился? 5 лет учился, ну, я где-то в 10 лет. И в 10 лет я учился дрифтить на шестерке, на шахе, на поле. Серьезно говорю. Это отцовская машина. Да. А он? Он это видео будет смотреть. Он про эту историю не знает еще, да? Прошло сколько лет, да? Но он тебя Уже учил? 20 лет, да? Он тебя же научил? Да, он учил меня, да, изначально он меня учил, так, зародилось, тачки, все дела, вот именно
любовь к тачкам, можно сказать, привил мне мой отец. Подкаст проходит не зря. Не, да? ну, я думаю, это было очень жестко. Знаешь, там начало было такое. Мы, короче, сидим на работе. Я работал программистом. Да, программистом, ну, айтишником, сисадмином, короче. И мы сидим с другом, и, можно сказать, такой единомышленник в этом направлении. Это было в 2018 году, да. И давай, говорит, типа, снимем влог на камеру. У нас была камера Canon 600D, кажется. Мы сняли влог, как поднимаемся на наш этот... Как раз, кажется, открылась вот эта башня, наша башня. Башня Согласен. Да, она как раз открылась, как это 18 год был, если не ошибаюсь. Или раньше. Да, плюс-минус. Короче, мы открылась, мы там чисто поснимали это все. Тогда и я сделал такой трюк. Там есть вот такие моменты, не повторяйте это. И я, короче, облаготился и, ну, как бы свис. Ну, не перед, ну, грубо говоря, перелез, да, получается. И он это снял. И просто у нас, ну, где-то 10 минут влог был, как мы поднимаемся, что-то говорим, там, туда-сюда. Сабурдила. М. Ты повис, в смысле, Да, туда? да. М. Ну, не полностью вот так, ну, примерно, ну, практически вот так и повис. Не, ну там... Ну, я для- экшена хотел добавить, понял? Для инфы пик шпиль это 100 метров. Не-не-не. А стекло это... Не стекло, там есть именно бетонные вот повреждения. Вот там я повис. Ну, то есть на уровне смотровой площадки. Да, На балконе. да. Это примерно 80 с чем-то метров. Ну да, ну что делать. Ради контента я был... Это вырежется. Не надо. Я хотел- Нет, это все знают. Короче, я повис, и мы закинули это в видео. Да, Ну, YouTube. тогда я создал уже канал да. на свою почту. Ну вот именно начало получается канал. Мы это закинули, это видео, и забыли про него просто. Проходит где-то неделя, мне звонят, короче, это же Харсиевский, Харсиев Да. поставил ее. А он, короче, у нас в селе, ну да, в Базорскино, живут его родственники. А в этот день они были охранниками там. Ага. И там посмотрело где-то 5000. Ну, на тот момент это было, ну, нормально, неплохо. Мое первое видео за первую ночь 5000 набрало, я думаю, ничего себе. И этот, Да, это их было чуть не нормально. уволили из-за меня, то, что они не досмотрели, ну, как бы это же безопасность Ну да. получается. И типа мы там немножко нецензурно разговаривали, ну, молодые были совсем, понимаешь. И я удалил это видео, я забросил канал, опять мы сняли пранки потом. Серьезно, можно сказать, ну, это был, знаешь, пранк по угону машин. Мы... Серьезно? Это был жесть просто. Реально, я сейчас вспоминаю, у меня реально такая ностальгия. Короче, ставится тачка, снимает. Ставится тачка. Если мы видим человека, ну, ставим на стоянку тачку, и я выхожу и говорю, типа, здесь, ну, типа, я не помешаю. Ну, типа, даю ему знать, что я вышел с этой машины. Это я, типа, водитель. Ну, это так, заброс, закидываю ему. И потом подходит чувак в капюшоне, как будто бы скрывает тачку, и он садится в машину и дает показания и уезжает. И смотрели реакцию просто, кто что сделает. Там был до того момент, что там уже применили оружие, представь. Ничего себе. Да, не дали ему уехать, другу моему. Там мы с трудом разрулили тему. И, короче, забросили это опять. Не, вот это не надо было забраться. Это- Я не знаю, что вообще это было такое. Я не могу найти исходники, понимаю. Мне самому интересно это посмотреть. Потом... С похищением людей, это же не вы снимали ролик. Что-то улыбка была, по-моему, немного выдающая. Представь, Так, Мага еще подходил. прикинь, там момент был, то, что я выхожу, там самый прикол в том, что он уезжает, если никто не реагирует. Я подбегаю и говорю, где моя машина? Я, мучайся, паник сейчас услышит. Не видел ты машину? И сразу в дежурную часть я подхожу, оказывается, это был замначальник ГУВД. Он говорит, дежурную часть позвони. Как? Только что я увидел ее. Типа, дежурную часть уже позвонили, прикинь, паник, я конкретно. Я ему объясняю, он не понимает. Слово пранк еще не было в Это было обиходе. последнее видео. Я понял, что это слишком такие шутки, которые зайдут далеко. Уйди, мальчик, я выполняю свою работу. Там, короче, ситуация такая жесткая была. Это он говорит заместитель начальника. Иди, мальчик, этот пранк сегодня. Короче, потом что было?
Потом я купил машину, стал ее строить и снимал ее как проект. Какая Просто. машина? Это была копейка. До сих пор она у меня есть. Это Не красная? не, темная, матовая. Но она такая, чисто корч. А, Спортивная тачка чисто. И я стал ее делать, подготовил ее под дрифт. Мгм. И я вообще изначально блог создавал, ну, именно снимал тачки как дрифтер. Я себя не подавал как блогер. Не то, что там я боюсь этого слова, а в принципе просто показывал дрифт-движуху, как я катаюсь туда-сюда. Такие моменты, да. Я выезжал в Грозный, потому что у нас и до сих пор особо развитие дрифта и автоспорта, в принципе, кроме драга, который происходит у нас пару раз в год, больше ничего нет. Кстати, у меня первая машина тоже была копейка. Да, ну Я работал 2010 год, госслужба первая моя, я взял отпускные, там 54 тысячи. И мне младший брат говорит, что здесь продается копейка, там мост от хулиганчика, там коробка от хулиганчика, там панель от хулиганчика прямо была. Я загорелся, бабки на руках, и я ее купил. Извини, что Да, перебил. да. Копейка. Короче, я купил тачку, подавал именно как дрифтер я снимал, я уже говорил тогда. И в моменте, буквально год назад, я подумал, все-таки надо более серьезный контент снимать в плане того, чтобы подавать себя как автоблогер уже полноценно. профессиональнее, да. Полноценно, понимаешь? Не то, что я там дрифтер, а буду снимать все подряд. Имеется в виду весь автоспорт, тачки, классику, просто новые тачки буду обозревать. И вот так сложилось все. Началось. Цель какая у тебя? Вот Цель? это по-другому. Вот я ненавидел этот вопрос, когда я устраивался на работу. Кем ты видишь себя через там, пускай будет 3 года? 3 года. Это самый уродский вопрос, который можно задать, но А, мне даже ты интересно знаешь, стало. Мы очень много раз обсуждаем через год. Давай через год я скажу. Давай Не через год. знаю. Через год я хочу уже добиться уровня, чтобы меня знали не только в Ингушетии, в принципе сейчас более-менее меня знают в соседней республике. Расширить свои влияние, узнаваемость, понял? В плане того, что я автоблогер, подаю такой контент и стать Полноценной медийной личностью. медийной личностью, которая может сказать, что я из Ингушетии, автоблогер с Ингушетии. Я вообще за то, чтобы у наших блогеров, неважно, какой-нибудь именитой личности, который ведет что-то в интернете, блогер, заказывали рекламу в федеральные какие-то проекты. Вот я не знаю, почему я такой, я не говорю про себя, я говорю в целом, чтобы вот слово Ингушетия, оно на сегодняшний день пока что оно отстает от всех остальных. И вот когда вот даже есть блогер федерального масштаба, мне это будет как, патриот уже оно такое банально избитое слово, но тем не менее, как патриоту, оно мне будет приятно. Поэтому дал я ту бахлопа, я тебе от души, искренне желаю, чтобы это свершилось. Ты понимаешь, просто я работал в системе, так скажем, госслужащим. И я оставил всю работу и поставил все на это, понимаешь? Сейчас я двигаюсь по этой теме чисто. И двигаюсь, имею планы, и то, что мы сейчас делаем. Пути назад нет, короче, ты хочешь сказать. Только вперед. Да, только вперед. Да. Дал я ту бахлопа. Очень хорошо. Да. Я вот за то, чтобы друг друга поддерживать, развивать именно в медиапространстве. Так я говорил, там, мне может быть что-то неинтересно, пускай там то, что ты выложил, кто-то другой. Но я все равно подписан, ставлю лайки и пишу, вот там, смайлик могу отправить, просто чтобы, не знаю, нужна эта Ты как поддержка. человек делаешь контент, ты понимаешь, что это поддержка, Да. тебе бы понравилось. Да. Даже элементарный комментарий. Простой пример, вот это автолюбители понимают. Когда пешеход переходит дорогу, как переходит человек, который не за рулем, и как переходит человек, который имеет автомобиль. Он это делает быстрее, правильно? Да, Чтобы конечно. автомобиль не задерживать. Поэтому это правильный пример в плане того, что я понимаю, что делает человек, и поэтому пытаюсь всячески любой даже мелочью поддержать. Так надо делать. Ты понимаешь, я заметил, не то, что вот я хочу сейчас негативные моменты в нашей республике сказать, но лояльность, примерно, условно говоря, Дагестана к их блогерам и, условно говоря, к нам, да, типа сейчас развивающимся блогерам Ингушетии, она совсем разная. Я не знаю, как это объяснить. Лояльность но кого? Лояльность людей
к нашему именно творчеству, то, что мы делаем. Поддержки практически нету. Ну, За исключением ярых подписчиков, которые тебя как бы уважают. А тот, кто, к примеру, я говорю, тебе даже если это не интересно, ты говоришь, что ты пишешь комментарий, да, для продвижения. Вот этого никто не сделает. Понимаешь? Ну, У нас я в же- республике очень так. Консервативное общество. Да, даже, которое знаешь, не моменты принимает. бывают, то, что, ну, это можно сказать как, блин, я не знаю, как это объяснить, но такое чувство, даже элементарно. Вот ты понимаешь, что он подходит, и он знает тебя. Да. Но он знаешь, как будет с тобой общаться. Кажется, я тебя где-то видел. Цимуштер, а? Слушайте, а по факту я потом узнаю, что он на меня подписан и смотрит мои все сторисы, понимаешь? Да. Вот такое отношение бывает Ну полностью. вот почему я за кадром. Я не готов жертвовать своим комфортом. Вот вас напрягает, когда люди подходят и вот занимают чуть-чуть вашего времени. Мне не напрягает, я стесняюсь. Стесняешься? Ну, Ну ты кто я такой, чтобы ко мне подходили и там, ой, это же ты там обычный парнишка. Ну, плюс-минус. Не про возраст говорю, просто обычный человек. Меня там... Раньше меня по голосу узнавали, когда я заходил в общественные эти государственные учреждения, там, МФЦ, еще куда-то. Я тебя узнал по голосу. А где? Ты на Шкоду ставил, кажется, даунпайп у магии. Да. Я тебя по голосу узнал тогда. Но И мы ты не не общались. зашел? Мы не общались, А? по-моему. ты в одном месте были? Нет. Не, мы не общались тогда. Нет, это. Ну, Я тебя узнал, но я не был уверен. Потом я увидел, что это Шкода, потом я понял, что это ты. да, ну, вот бывали моменты, когда узнавали по голосу, и это, ну, немного неловко даже, не знаю. Не то, что там неприятно, это неловко, ну, Рашид, как ты воспринимаешь? Нормально, позитивно. У меня в основном, кто ко мне подходит, это такие наши подрастающие пацаны. Потому что они любят там тачки, покрутить туда-сюда, такие моменты. А более такие, ну, возрастные, можно сказать, мои ровесники, они, как я сказал, они как бы серьезно относятся к этому. И мне знаешь, что хотелось бы сказать, если подходите, вы общаетесь, задавайте вопросы конкретно, ну, что интересует. Они просто, как сказать, ну, может, они теряются, я не знаю. Я не буду это озвучивать, что они спрашивают просто. ну, один вопрос. Машин чуалам, я и брат. Аж, бля, мы что, пустил, машин, я готов, ай, просто ты... Ну, более, это когда это 1, 2, 3, ну, 10-й, 20-й раз, когда я тебя, ну, это немножко напрягает. Не то, что я это показываю, что я понимаю, что мне нельзя так делать. Лучше, вариант чистый по-любому. Ну, Нормальный тоже. слушай, ты изначально же задал вопрос, что дискомфорт, да? Да. Все-таки он есть. Вот Есть. ты сейчас сказал, я вспомнил, что он все-таки есть. Вот у тебя подходят люди, говорят, там, что он костю, а машин, ну, что-то короткое, правильно? Да. А мне начинают рассказывать историю, как он проехал какой-то пост без чего-то, без прав, без этого. Ты знаешь, какая долгая история может быть? И это один человек. А ты представь, если бы ты был медиком, и у тебя был канал, подходили бы со своими болячками и спрашивали. Мне кажется, как он проехал пост, это все равно дольше история. Да? Потому что он с погони, там Не, еще она половину в жизни сочинить тоже надо. Застолье, там, на свадьбах разным. Вот я сейчас вспоминаю, ты говоришь, дискомфорт. Все-таки вот в этом он проявляется, да. Да, Есть момент. неудобно. И особенно, когда ты куда-то спешишь, и резко к тебе подходит. Особенно пацаны, я же не могу их обидеть, понимаешь? Сахвуса, я спешу, я не могу же такое сказать. Очень хочется, чтобы наши молодые люди, даже девушки, приходили, обсуждали какие-то темы. Лучше обсудить, то есть не переходить грань. Даже в комментариях тебя могут из-за какого-то, ну, что-то им не понравилось и начинают на тебя выливать. То есть надо с пониманием относиться к любому блогеру. Может, не до конца он что-то знает, но, короче, у нас очень, как тебе сказать... Ты знаешь, я тебе Из расскажу. крайности в крайность. да, Я тебе расскажу один момент. У меня был один момент, что, ну, немножко неправильный путь, короче, неправильный контент, немножко, который не адаптирован под нашу республику в первую очередь, да, и в принципе на Кавказ. Там какой контент был, и у меня был жесткий хейт, прям жесткий, ты не представляешь. Я первый раз с этим встретился. И те люди, которые пишут в комментариях, на улице они ничего не говорили. Вообще ничего не говорили. Просто могли сказать, ну ты это снял, там, почему так? Просто нормально. А в комментариях прям агрессия жесткая была.
Ты удалил? Потом я удалил. Я где-то месяц постоял, я посмотрел, все-таки до какого уровня они дойдут. Ну там просмотры большие было, немножко жалко было, конечно, удалять, но все равно. Вот, Я архив закинул. Не Там, удалил. там может быть, знаешь, еще какая ситуация? Ну, я с этим, опять же, сталкивался. В интернете ты можешь, ну, если ты всем нравишься, это ты лицемер, правильно? Есть Ну определенный косяк, кому не нравится. А встречающих они не говорят, потому что тебя могут узнать с другой стороны. Вот, допустим, обо мне многие думали, там, высокомерный, там, еще что-то, там, знаешь, свысока смотрят. Мне это последний раз сказал парень, который учился со мной в универе на курс младше меня. Он говорит, я на тебя был подписан, но я думал, ты вот там какая-то популярность или еще что-то, поменялся и так далее. А когда ты начинаешь с ними видеться вживую, они могут немного поменять свое мнение в лучшую сторону. Может, это тоже все-таки играет роль. Ну, ты знаешь, просто я немножко обсужу твой контент в плане того, что почему, мне так кажется, у тебя в контенте, может, тебе, ну, у тебя такой характер, может, ты не имеешь в виду такой агрессии, но все равно в твоих видео чувствуется агрессия. Ну, не всегда же, не всегда же. Ну, насчет Газгириева, я не до конца посмотрел, честно скажу, но я понял, там на лайте идет все. И поэтому не посмотрел, да? На лайте неинтересно. Остальное видео чисто агрессия. Ну, реально чувствуется это. Не то, что ты агрессивные вопросы даешь, как ты это подаешь и задаешь вопросы. Ну хорошо, с Бесланом Это хорошо, Цучоевым. это никак это неплохо, это хорошо. С Бесланом Цучоевым тоже лайтово прошло. Ну да, всё. там лайт, нормально. Не, я бы сказал, что в видео он как раз таки, ну, я его чуть дольше знаю, и в видео у него нету агрессии, а вот сторисы, там, вот такие короткие публикации, там вот чувствуется. Мне об этом говорили. Последний раз мне об этом сказали, когда я выразил свое открытое недовольство, ну типа было это неправильно, в отношении одного из агрегаторов такси в нашей республике. И ну, мне сказали, что лучше так не стоило делать. И я задал вопрос, обидело ли тебя это владелицу. Он сказал, ну если бы обидел, я по-другому отреагировал. Он у меня тоже подписан. И ну, я стараюсь с этим бороться, кстати говоря. Вот Нет. я тебе честно скажу, со своим знакомым я этот момент обсуждал. И нам обоим это было как бы неприятно. Хотя мы с ним Мой знакомы. лучший друг мне сказал, что это было неправильно. И товарищи, которых я знаю давно, тоже мне сказали, что это неправильно. И поэтому я задумался, может, ну, надо же анализировать, правильно? Тебе Да, критику да. преподнесли обоснованно, надо отреагировать. Я задал вот вопрос Это человеку, классная черта, когда ты можешь, ну, люди, у которых я беру интервью, не умеют так делать. там, Я не хочу в этом участвовать, рассчитываю. Я чувствую, когда я каждый раз говорю, он это, давай смени тему примерно так, да? У меня был... Молю, про Ярослав. спонсоров, да? Насколько они важны и насколько они влияют на съемку. И Спонсор. какие проблемы вот вы сталкиваетесь, когда вот в поисках спонсора? И как охотно, например, идут спонсоры? Хочешь ответить первый? Ну, у нас один спонсор есть. Ну, у меня он был временный изначально. Ну, я даже бы сказал, Ну- что ты у него отнял этого спонсора, перехватил. Да, я Нет, всегда работаю. там разные эти. Вот, допустим, когда... Ну, если говорить как есть, я не знаю, это секрет или нет. Ну, для меня, во всяком случае, нет. У меня он был для поддержания имиджа, потому что интервью – это не автомобильная тематика. А у тебя он, наверное, все-таки для повышения продаж, скажем так. Ну, мне кажется, вот в этом разница. Ну, ты У знаешь, нас изначально договоренность была на несколько этих выпусков, не на постоянной основе. там какая ситуация? Ну, сам прикол, знаешь, в чем? Вот то, что ты сказал, да, то, что я отнял у него рекламу. Нет, Я снял интеграцию. Ну, если ты понимаешь, мы заранее снимаем интеграцию, Да, даже да, потом конечно. заранее снял интеграцию и должен был через 2 дня выложить ролик. Представь, я захожу к нему в выпуск, точно такой же кадр, валлахи, есть я. Ну, я уже снял это. Точно такой же кадр. Ну, у нас-то вещи разные. И кадр один в один. Понял? Именно камера, машина также стоит. И я думаю, вы 100% подумаете, что я посмотрел его видео и точно так же снял. В любом случае, я тебе скажу, что, скорее всего, снял я раньше, потому что мой оператор делал это за 2 месяца. Этот Ну, я выпуск. понял, что ты раньше это сделал. Ну, просто Митя, сама... салам алейкум. Я не хотел имя называть. Не, насчет спонсоров, в принципе, если у тебя есть какие-то показатели, тогда нету проблем. Ну, Они приходят сами. они, ну, сами у нас не так они приходят.
Ну, Ну, надо добиваться. Пока что у нас в Ингушетии очень вот эта тема не развита в плане того, что спонсоры сами приходят, тебе платят. ну, ты это начал со своим стартовым капиталом, условно. Подушка безопасности у тебя была, правильно? Конечно. Ты за свой счет. То же самое за свой счет, а потом про Берс-сервис. Мы говорим про Берс-сервис, правильно? Да, Берс, сделаем рекламу, я да, был правда. клиентом Берс-сервис до того, как он ко мне обратился. Он мне не платил. Я запикал. Я А, договорюсь, брат, если что. Я был их клиентом, потому что у них там все, что я озвучил в рекламе, это озвучил то, что мне оно приятно, вот, безналичная оплата там и так далее. А он мне потом позвонил и говорит, вот, и когда я менял масло, до того, как мы стали партнерами, скажем так, по голосу меня узнал мастер, который менял масло. И эта инфа, видимо, дошла до Берса, он мне позвонил и говорит, так-то, я знаю, мне очень приятно то, чем ты занимался, от меня будет постоянная скидка, там, N%. Я вообще замечательно, говорю, и так все устраивало, и так цены прикольные, а тут еще и это. И потом от него же поступило предложение, типа, давай это. Поэтому в моем случае он Нет, заехал. ну, просто до этого я уже с ним эту тему оттачивал, понимаешь? Я ему говорил. Я действительно могу тебе сказать, что, скорее всего, я был раньше, потому что отснятый материал... Не-не-не, я не про YouTube говорю, я в общем, в принципе, про рекламу говорю. Ну, я не знаю, раскрыл ли я какую-то тайну, что он тебе не сказал, а я сказал. Не знаю. Ну, в любом случае, короче, спонсорская поддержка, она, естественно, важна. Ну, в моем случае, в первую очередь, Ну, я знаешь, почему говорю, вот перед тем, как даже если спонсор появляется, ты ему скидываешь прайс. И все говорят, почему так дорого? Они не учитывают, что, возможно, аренда, возможно, за монтаж и за услуги оператора тебе надо платить так или иначе. То есть это все затраты. Поэтому эти цены как бы... Про колеса. я хотел сказать, Да, что да, считается. сжечь резины, бензин, а? Да, у нас больше расходы в плане интервью. Ну, интервью тоже как бы затратное, но я думаю, снять один влог, который мы сняли сейчас, кстати, выйдет, это будет более затратно. Ну, там, знаешь, какая история все-таки с интервью. У тебя нету второго дубля, у тебя нету. Ну да. А если у тебя неправильный занос, ты можешь повторить. Правильно же все-таки? Ну, плюс-минус. Ну да. А сказать там какую-то ерунду, и потом на нее отреагировал гость интервью, и типа что-то неудачно получилось, давай я заново задам вопрос, это такого не бывает. Ну и к чему я говорил, вот то, чем я занимаюсь, это все-таки с социальным подтекстом, ну, для своей республики в том числе. И второй момент, это, естественно, коммерческая основа. Так или иначе, мы же должны что-то зарабатывать, хлеб есть, что-то надо. Ты поставил на кон полностью вот на это дело. Ты по-любому коммерческий интерес преследуешь. Я этот коммерческий интерес преследую. Ты этот коммерческий интерес преследует. Кто угодно, понимаешь? Это нормальное явление. И когда реклама, не хочешь смотреть, прокрути ее, в чем проблема, если зритель так это. Спонсором... Лучше смотрите до конца. Да, лучше смотреть до конца, она бывает прикольно. Я любитель, кстати, интересной рекламы, Я в первую досмотрю. очередь смотрю рекламу. Потом только смотрю. Уже наоборот, да? Как меняется время, да? Когда раньше прокручивал, а сейчас наоборот смотришь только рекламу. Поэтому нужна спонсорская поддержка, да. И вот я для себя решил, я поставил энную цену. Я либо сделаю бесплатно, либо не буду делать скидку. Потому что, ты же знаешь свой труд, правильно? Да. Одному сделаешь скидку, у тебя это войдет в привычку, у тебя качество потом потеряется. А если сделаешь постоянно бесплатно, то будет не на что жить. Поэтому ставь планку и придерживайся, я так считаю. А дальше расти. У меня к тебе вопрос есть, как автоблогеру. Нарушение правил дорожного движения. Я видел несколько раз, как ты заезжаешь в поворот на ИРКБ. Это вопрос... Это хуже, чем музыка. Вопрос в следующем. Делать это в городе, дрифтить, допустим, это же неправильно. Я считаю, нет. Считаешь, что неправильно или не считаешь, что неправильно? Смотря как дрифтить. Допустим, смотри, я Смотря как. в нейрохирургическом отделении у Газгиреева брал интервью. Почему? Он меня оперировал, я лежал 2 недели в больнице. А нейрохирургическое отделение находится в глубине двора ИРКБ. То есть достаточно далеко от трассы. Я понял, о чем ты. Я там не катаюсь.
Я тебя только там и видел пока что, как ты заезжаешь с Муталиева на Чеченскую улицу в дрифте. Ну, днем. Скажешь, что опять ночью. Нет, днем было. Ну, вот ты просто сказал про подрастающее поколение, которое подходит там фотографироваться и так далее. Ну, это... Давай поговорим уже Ты о понимаешь, немного... Я не могу подавать себя как проповедник, но кое-какие моменты, которые я не приветствую, я это буду озвучивать. Я не являюсь примером, но все-таки какие-то вещи я говорю правильные. И часть из того, что я там по городу там немножко наваливаю, это может быть есть то, что не надо брать подрастающему поколению. Не, я тоже могу за 20.0 ехать по трассе. Ну, ты понял, про что я говорю, как Ну, Давидыч выражается. Ты знаешь, За если 20 бы минут. я выкладывал все, что я делаю, я, скорее всего, бы здесь не сидел. Ну, там даже дело не то, чтобы выкладывать, а просто не делать то, что неправильно. Вот по трассе я каюсь, я себе позволяю 20 и больше ехать. Но в городе не могу себе это позволить. Не знаю, мне интересно по городу покататься. Мне тоже интересно. Ночью И это- Но не на кроссовере, правда, но... знаете, Хотя, может, и машина провоцирует. продвигают, Давай я тебя покатаю один раз. Не по городу. Нормально прям. И Эм, снимем влог. Есть И влог снимем. есть два человека за рулем, когда они едут за рулем, я на пассажирском, где я могу себе позволить уснуть. Это мой друг и мой двоюродный брат. Я не знаю, как ты ездишь, поэтому меня это может немного напрячь, поэтому... Ну, снимем влог, будет реально эмоции. Давай, базара, Прикольно ну, я только за. видишь, как коллаборация пошла. Я катался Нет, с... только что он мне говорил, то, что нельзя дрифтить, а сейчас согласился. Не, я тебе не говорю, не, я не говорю. Не, Да шучу я, шучу. покатать, я думал, ты говоришь там на скорости где-то, что-то по трассе, у нас же Нет, 400 чисто метров. дрифт. Я не любитель скорости большой. Я любитель дрифтить, понимаешь? Мне не интересно вот эти. Моя машина едет больше 300. Но я никогда не поеду эту скорость. Я просто не люблю эту скорость. Я люблю ускоряться, определенную скорость, но не за 200 плюс. От бордюра. Мне это не интересно вообще. Вот у меня наоборот. Я именно поэтому себе не покупаю, кстати, байк. Я знаю, что первый столб поймаю. Не, реально я не хочу просто. Я знаю, что я не остановлюсь просто, если я буду именно пренебрегать скоростью. Скорость я не люблю. Пристегиваешь? Иногда да, иногда нет. Ну, когда в корче полностью четырехточные ремни бывают. Еще вопрос. Мы что-то в формат интервью потихоньку переходим, да? Давай, не, мне нравится его вопрос, Да. очень хороший. Блин, я сказал еще вопрос, я забыл вопрос. Формат автоблогинга. Он у тебя полностью зависим от машины, на которой ты едешь, да или нет? Нет. Нет? Почему нет? То есть, допустим, сегодня у тебя есть М-ка, Да. допустим, она единственная машина. Второй проект с грантой, ну, нету его, допустим. И Ну, когда ну, я... по какой-то причине, короче, она не едет. Ну, Мгм. неважно. Ехай, албезом бааться. Не едет она. Что ты будешь снимать? То, что снимал до этого. А До что- того, как у меня была гранта. А что, что Обзор. было? Обзор. Обзоры, движухи, ты понимаешь, я в самой теме эмочной, в принципе, да, быстрых машин. Я могу снять контент вообще без своей машины. Просто я свои машины снимаю, потому что как бы это популяризация меня как личности, это часть меня, понимаешь, если это моя машина. Рашид, а тебе интересно делать обзоры на такие старые тачки? Классику. Честно, я бы хотел бы найти очень раритетные тачки и снять У их. нас в республике во дворах, как говорится, там, Кона-Арт, стоят тачки раритетные, ну, они просто стоят, и сделать на них обзор было бы круто. Но они едут на ходу? Не-не-не, они вот стоят, Да, наверное, это не обязательно. владельцы ждут, что их Это какая-нибудь- знаешь, можно в формате того, Реанимация? что там, знаешь, эти, как его, парковки московские бывают, там А, с да. крутым в таком Да. формате можно это снять. Как они просто стоят и поснимать. У этой Ну да, машины должна быть история, 100%, как она попала в Ингушетию. Там же много можно. Да, И ну, я насчитал где-то 10 машин в разных населенных пунктах. ну ты которые знаешь, стоят. просто, я извиняюсь, что перебиваю. Ну ты знаешь, просто я, в принципе, снимаю лайв-контент. У меня заготовленного такого прям, вот сейчас я это скажу, потом вот это, у меня такого нету. Я стараюсь, по крайней мере, стараюсь быть таким, какой я есть. Ну, это не получается, конечно, по-любому ты в каком-то образе. Но все равно
Я стараюсь там чисто на лайте общаться, на лайте все снимать, чисто Да. в формате лайфа. И сейчас буду вот делать контент в формате лайфа только. С нами в студии Берт. М. У него во дворе единственная машина в России, у которой вообще не Блин, уже прикинь кликбейт такой. Да. Единственная Россия машина. Уже Да. бомба. Я уже хочу. Я не знаю, что ты скажешь. о А, тачке, подожди, я уже это хочу. иностранная Нет, тачка? это иностранная машина, но вы ее вообще никогда практически, наверное. Марку Может- слышали? А? Марку слышали? Нет. Застава. Застава. Вот это забавно. Карты Моцова, да, Застава? оранжевая. Застава, да. Это типа Да. советская тачка, что ли? Берт, расскажи. Грузовичок. Расскажи. Это грузовик? Это грузовик. Да, грузовичок когда-то у нас в Нестерске был там, типичный завод. Туда приезжали югославы. И на ней приехали. Отец как раз там работал. И когда они уезжали, отец у них ее выкупил, она так и осталась. На ходу? Да, на ходу. Ну, я не знаю, насколько она интересна именно в плане контента, но по редкости, да, действительно. Не, ну если это единственная тачка, ну, даже если это трехколесный транспорт, я не знаю, пятиколесный транспорт, ну, Да нет, главное, чтобы было что снимать, а там на лайфе можно раскачать любую тему. Тем более, если такой слоган, это вообще будет. Мне будет интересно потом. может тебе лямы предложат за нее после такого контента. Слушай, А ты там процент отстегнешь Рашиду. у этого грузовика А мне на за самом идею. деле- У этого грузовика на самом деле большая история, начиная от 80-х годов. Она была вне стабильности. Ты хотя бы фотку ее вставь. Да, в да. этот. Оставим. И Рашид, может быть, снимет на нее обзор, кто знает. Было бы неплохо. После того, как покатает Руслан Чебурза. Не, я Ладно. поставлю две GoPro-шки внутри и снаружи. Будет прикольно. У меня тоже есть Прикинь? Sony, если что. Прикинь, кликбейт. Я когда снимаю какой-то контент, я в первую очередь думаю о кликбейте, как это будет Да, да. называться. Понимаешь? И просто это основополагающее для того, чтобы кто-то нажал и зашел. Да, да, да. Потом второй ролик. Я выкупаю заставу. Третий ролик. Я еду без тормозов. Там с дырки куда-нибудь вниз. И последний ролик с горы Шуан, да? Нет. 4000 метров летит. И интервью с, Дрифт по городу с Марком. менты из КПО. Блин, по кайфу. Бля, не, я такой не подписываюсь. Менты из КФО. Я вообще пытаюсь отвлечься от Ладно, этого дрифт названия. по городу, Оно КФО. история, да, но что Не, поделаешь, ну короче. для кликбейта мне надо будет это использовать. Ладно, взаимная поддержка. Пускай будет так. Автоблогеров, кого ты смотришь? Ну, Кто мне тебе интересен? да. Что ты смотришь? Блин, я вот понимаешь, у меня сейчас дилемма. Как личность некоторых блогеров, Когда ты я будешь- просто не люблю. Вот мне нравится, как контент они снимают качественно, да, как бы я хотел, на что мериться. Ну, то, конечно же, кого мы смотрим? Да, Козлова. Не, Козлов. Ну да, ну сейчас на данном этапе мы смотрим Козлова. Мгм. На данном этапе Козлов Мувис называется канал. Просто там он не сильный блогер, имеется в виду, там у него нет, он не миллионник. Но именно подача и формат нам очень сильно нравится. А так, конечно, все как Давидыча, все остальных обычных автоблогеров все смотрят. Руслан? Смотрю автоблогинг, я не смотрю. Вот мне было в моменте интересно поменять машину на Джили. Манджаро. Или Килиманджаро. Манджеро, да. Как они называются? Да, да. И я просто забивал название, и по количеству просмотров того или иного видео я смотрел этот обзор. Я посмотрел много обзоров, а так, чтобы... Я знаю многих, ну, не многих, а популярных самых, наверное, я знаю. А так, не особо интересно. Хотя передвигаться без машин для меня Последнее тяжко. интервью. Там у тебя не было никаких казусных ситуаций вообще? С Гацалова? Ну Гацалова? да, именно А, до этого выпуска. Ты же снимал там, эти делал, как его? Эрудиция, это Да, этот. эрудиция. Казусных моментов вообще никаких не было. А? Ну там момент, знаешь, какой был? Я хотел разных категорий людей в плане возрастных категорий. В основном же у меня там в кадре были молодняк. Ну и пару взрослых там тоже. Да, ну там, Ну, в основном, да. в основном, да. И я подошел к взрослым, там, 60+.
к двоим мужчинам, и они вроде как захотели, а потом спросили, типа, что за канал, откуда? Ну, я назвал Чеборс ТВ, а типа, что за Чеборс? Я говорю, вот из Назрани, говорю, приехал, интересно. Да, что. И они отказались сниматься. Как мне показалось, именно из-за этого, потому что изначально вроде были согласны. Потом мы пообщались минут 5, они говорят, вне кадра мы пообщаемся, у меня типа фамилия, у нас похожие фамилии, я не помню, какую фамилию он назвал, типа у нас тоже такая есть, какие-то истории совместные там в 90-х годах с ингушами, что-то туда-сюда. Ну так, пообщались очень это, но не захотел сниматься, когда я назвал канал. Ромашка ТВ надо было сказать ему. Да. Из Сунжи. Потому что Сунжи и могли перепутать это. Ну, таких каверзных каких-то, наверное, не было. У меня вопрос про название твоего канала. Почему Дади ТВ? Ой, Дади 3. Ну, блин, логично, нет? Дади это типа дедушка, отец, дрифта, все. Да просто, знаешь, я выбирал название по звучанию. Дади, дрифт, это созвучно. Ну, прикольно звучит, по моему мнению. Нет, Мага, поддержку сделай, да? Базара нет, базара. У тебя логотип же есть? Я чисто... Нет? Логотип там. Нет, у меня я поменял вообще, убрал. Чисто мое лицо там. Кстати, значит, это сделал пару дней назад, наверное, максимум, да? Неделю назад, примерно. Вот я хотел тебе сказать, что Не, лучше просто- черно-белый вот этот BMW там ставил, Да. Ну, векторная просто это, типа, Да. с дрифтом. Сейчас я не ассоциируюсь с дрифтом, просто чисто с дрифтом. Но название я оставил. Это как бы Ну, начало, и оно будет так всегда. Ну, по крайней мере, сегодня я так говорю. Я не знаю, может завтра поменяю. Ну, в Зелема нету студии. Я хотел спросить, почему такое название. И вот, ну, если Зелем? Мухаммед тоже здесь в студии сидит, и у него тоже вроде бы название Enduro Inc., а контент как бы чуть-чуть отличается. У него такая же ситуация, как и у меня. То есть, Он начинал с эндуро, ну, Да. мотоцикл, да, горная. А сейчас он влез в стезю. но эндуро это Самый все-таки конкурент- сезонная история, поэтому, ну, Может быть, лучше сейчас поменять, Там несколько пока месяцев. количество подписчиков не увеличилось. Может, Почему? сейчас сделать ребрейкинг? Я не знаю, я не хочу. Я вот, Не надо, брат, оставь. Но пока Оставь, это наша история. мне брат, в моменте оставь. было ненавистно два слова «менты» СКФО. Я его назвал просто потому, что на тот момент это были менты, и это происходило в СКФО. все думали, что потом- это ментовской канал. Ну да, кстати, я сам поначалу думал, что это будет так смотреться. А потом оно так, короче, менять было уже не то, да. Ну, не знаю, короче. Меня всегда все называют дай дрифт. Если кто-то хочет там крикнуть дай дрифт, вот так. Да, Из-за этого я оставлю это. Пусть будет так со мной. да, не дрифт. Кстати, вот тебе это, Этот чат. Вот, идею для ролика, для, может, пранка, не знаю. Переодеться в этот, как в старика, загримироваться там с тростью, садишься в какую-нибудь тачку и начинаешь дрифтить. Потом уходишь и, короче, дальше пошел с тростью. Дади дрифт. Вот тебе, пожалуйста. Промо-ролик каждому. Я этому. хотел сделать, знаешь, такой контент, типа Если его пойти поставить. инструктору, как будто бы у меня нету прав. Понял? Чтоб сесть в машину. Эмильян, да? Из такси. Нет, я видел такой контент, это сильно заходит на 1 миллион просмотров. Я мог бы повторить это, но не знаю, с нашим менталитетом было бы трудно закинуть это видео, из-за этого я как бы отстал. Слушай, менталитет, там есть моменты, которые, они не переходят вообще ни разу, ни грани, ни адаты, ничего. Просто этого не делали раньше. Даже если это будет крутой ролик, он скажет не закидывай. Да. То есть ты меня подставляешь, ты меня, короче, Будь первым, и Пожалуйста. что-то Поддержка в любом случае найдется. Если ты первый, ты первый. Не, я много моментов закидывал, которые... Я много моментов закидывал то, что говорили, не закидывал. Ну, когда я лайфы снимаю, просто там кто-то кого-то засветил. Конечно, девушек мы всегда блюдем, а пацанов мы не блюдем. Все подряд закидываем. У меня тоже были такие моменты. Вроде очень ценный, нужный контент, ты его уже загрузил, и там один посмотрел, который в кадре был, например. Или там с ментами он общался, или еще что-то. Он говорит, вырезать, по-моему, уже нельзя. Или сейчас Может. уже есть такая функция. Может, Тогда, по-моему, не было. редактировать, Тогда не было. редактировать можно. Тогда не было этого. И приходится тебе либо удалять, либо говорить, слушай, ну, извини, так получилось. У меня к тебе вопрос. Я чувствую себя мэром, давай.
Видимо, он же сам начал, короче. С бензином у меня к тебе вопрос. Так. Давай. Ну, это реклама была? Кто-то, ну, многие считают так. Нет, конечно. Ну, потому что в конце ты же, во-первых, сам процесс был немного подозрительный, вот этот формат разговора Все, по, ну, мне, по телефону. мне многие говорили об этом. Потом концовка заканчивается тем, что ты говоришь, кто победитель, но не говоришь, кто все остальные. Почему? Ты же понимаешь. Я эту штуку делал, купив там какую-то за 5000 рублей по тем временам, которые вставляются, короче, в такую бутылку Ну, это пластиковую. недостоверная тема. Недостоверно, но тем не менее там плюс-минус она показывала. Ну, Допустим, погрешность большая очень. может быть, да, но тем не менее он показывает. Ну, неважно. Я это тоже делал, и мне прилетало от собственников, типа, ты что, Не, я тебе Даша? объясню один И там момент. разговор Просто, был другой Все немного. моменты я не могу раскрыть, так, понимаешь? Там я только показал то, что я могу показать. Просто на самом деле там очень сложная ситуация была. Ты просто не представляешь, с какими проблемами я встретился. Что до такой степени, что добрались до моего отца, там вопросы поднимали. До тейпа, представь. До такой степени мы поднимали вопросы. Мы с тобой разговор начали до записи с того, что Понимаешь? ты любой вопрос сразу. Да. Короче, да. И там, знаешь, в чем прикол? То, что если я закинул бы все как есть, всех закинул бы, да, я закинул бы, и там был бы хаос очень жесткий. Ну, это Потому было что- бы во вред только владельцам этих бизнесов? Ну, я, или- знаешь, как обошел эту ситуацию, так как я предоставил каждый анализ каждой заправки. Я оставил их, я сказал, вот ваши анализы. Вы мне, когда я забирал анализы, сказали, что типа, у меня там вместо сотого 105 там спортивное топливо, а по факту оказалось до 94 октановое число. Представь, есть Ну, заправки такие. Вне кадра я у тебя могу спросить, какие заправки были хуже, какие лучше? Я не могу ответить. Да? Просто, я если ссылку. А сколько денег стоит проверка лабораторий? Вот я принес им вот бутылку. Вот смотри, вот в бензине, на бензин можно сделать около 30 анализов. На каком объеме? Ну, В целом можно на да, бензин. 30, да. Ну. Для того, чтобы определить, что это качественное топливо, есть 30 факторов. Там это содержание серы, содержание различных фракций, там очень много их, перечень большой. Я взял основные 4, и за 4 как бы Анализа одного. одной тары, да, получается 30 тысяч. Одна 30 То есть ты потратил, у тебя сколько, 5 же было? Да. То есть 150 Ну, косарей один ты потратил? один немножко слетел. Ну, 120 тысяч ты потратил, плюс поехал сам лично туда. Да. Это того И у стоило. тебя контент обломался. Это того стоило. Ну, контент у тебя обломался. Не сказал бы. Популярность нормальная была, получилась. Ну, а нету там, вот, допустим, я как смотрящий канала, Это как? зритель твоего канала, вот вижу, что ты озвучил только автосилу, а потом ты рекламируешь автосилу. Прошло... Но я два- вижу, что ты заправляешь, видео заправляешь, для меня это да, это показатель, может, я тоже туда поеду. Короче, если у там них есть какая бездал. ситуация была? Я ему вообще не озвучил, что я буду говорить про него. Я ему анализ скинул, владельцу автосилы, и он, конечно, сразу мне сделал предложение. Я 2 месяца, если кто наблюдал за моим сторисом, 2 месяца я не согласился. Я ожидал хейта. Это была изначально реклама. Это явно будет поймут, как будто бы это реально изначально начинал для того, чтобы там, не знаю, поднять автосилу. И я 2 месяца не рекламировал его вообще, не соглашался на его условия. Потом я сидел со старшими, там, я говорю, рассказал историю, говорю, почему бы и нет, говорю, если ты можешь на этом заработать, если это по факту так и есть, если ты не заводишь заблуждение, всех, тогда нормально. И так я согласился, в принципе. А ты заправлялся там до рекламы? Конечно. Да? Я везде заправлялся. У меня были вопросы к 2 заправкам. В принципе, у нас по республике неплохое качество бензина. Ну, у меня был интересный вопрос, но немного разочарование, что ты не скажешь, кто там был на низах. Не, почему? Мне интересно же. Может быть, Рашид задаст тебе.
Давай, я вообще с кайфом хочу побыть на месте гостя у интервьюера. Хочу побыть на месте мэра. Мерило стало словом мэр. Ты задал это. Мерило мэр, да? Синоним. Не буду говорить. Когда это будет что-нибудь, движуха с эндуро? Как? Движуха с эндуро когда будет? Вот эти видео я смотрю. Ты вообще же профессионально, по-моему, катаешься на эндуро? Не профессионально, но хотелось бы, конечно. Потому что я уже как бы старый для этого дела. Профессионально выступайте уже, ну, как бы не вариант. Нет, это даже элементарно, когда ты от первого лица, я смотрел видеоролики, как ты забираешь или спускаешься по Я улице. один из самых таких топовых индуристов в Ингушетии. Вот, я же прошу. Серьезно могу это, да. Я путем возможности, взять интервью у этого создателя Федерации мотоспорта в Ингушетии, Рашидов? Рашида. Ну, вроде он, ну, я не думаю, что ничего сложного там договориться с интервью. Я хочу популяризировать этот спорт. Это, у нас же, оказывается, есть целый 2 гектара, по-моему, там земли, если я не ошибаюсь, между Гази-Юрт и Яндери. Огромная площадь там. Было бы неплохо, Да. если бы ты немного рассказал об этой проблеме, что не очень так хорошо получается. А я думаю, больше проблема автоспорта у нас. Ну да. Элементарно ну, у нас не Автомобиль, может допустим, я могу себе позволить, да? А заниматься профессионально не могу. А в мотоспорте люди даже не покупают мотоциклы, потому что, а что это такое, быть. понимаешь? Ну, в плане Ну, не просвещения рад- ты имеешь да, в виду, да. да, как это? Ну да, в принципе, тоже верно. Поэтому вот про социальную составляющую того, чем я занимаюсь, это как раз таки вот рассказать о каких-то существующих проблемах. Вот. Или популяризации того или иного. Подожди, у меня есть вопрос. Вопрос? Да, Давай. есть. Все-таки вот ты Так. стал триггером, чтобы возникали вопросы насчет тонировки, помнишь? Чтобы возникали вопросы насчет тонировки, где именно? Чечню, когда заезжаешь. До этого ну да. езжу спокойно. Ой, после твоего видео это началось. Всё. А я после этого, как мне начали писать, там, из-за тебя, Я вот знаю. начали Да, я это знаю. останавливать. Я туда поехал же И сам. вопрос не такого характера. Я знаю всю эту историю. Просто про эту ситуацию ты можешь рассказать? Про эту ситуацию. Я выложил видеоролик, снятый на выезде из Грозного. Там, естественно, тебя останавливают. Не обязательно в форме полиции, тебя останавливает просто человек. Йоу. И там ни документы, ничего не показываешь, типа, где ты прописан. Ну, по разговору понятно, что не местный. Откуда? Я говорю, из Назрани. Счастливого пути. Я задал вопрос до того, как уехать, там красный сигнал светофора, можно было еще там пару секунд поговорить. Я говорю, а почему так? Он там что-то заикнулся. Ну, я понимаю, я сам знаю ответ на этот вопрос. Я ему типа подсказываю, типа из-за того, что не местный проезжий, чтобы там, типа, туристам было более-менее комфортно. Он говорит, да, именно поэтому. Ну, все понятно. Пожелал счастливого пути, и я поехал. Я это выложил. Это видео, по-моему, за 3 дня набрало 1,5 миллиона просмотров. Короткое видео, там, 3-4 минуты. Ты в шорте его закидывал, да? Нет, тогда шортс не было. Я же вообще старик в этом плане, там не было, ни вырезать момента не было, ни шортсов не было. Просто закинул. Не, как видео обычно. И после этого они отреагировали. И, как мне потом писали, типа, начали разворачивать из-за тонировки. Да, были такие. И у меня у самого была тогда тонировка, боковые. Вообще у меня она была только для того, чтобы Снимать контент. не то, что снимать. Провокатор. Это как бы оно из этого так и получается, но чтобы показывать, как правильно нужно работать и как правильно вести разговор. Вот так вот, скажем, даже больше. Я поехал, меня пропускают. И я сам останавливаюсь. Не потому, что я там узнали еще. Я останавливаюсь, подхожу и говорю, типа, вот, Арестуйте меня. есть момент, из-за чего, типа, из-за меня, там, туда-сюда. И они мне говорят, это не из-за тебя, говорит, а из-за Саида Губденский был он, да? Далгеш Долцов, вот этот пацан. Он за несколько недель до этого выложил возле мечети в Грозном, типа, зачем вы нас прессуете из-за тонировки, типа, да. занимаясь, это типа вот из-за него. Мне так ответили, не знаю я. Не, я помню этот момент, там тоже ажиотаж был. Да, вот мне сказали вот сотрудники полиции именно на посту на границе, что вот из-за этого. Ну, думаю, ну хотя бы так. И я вот там выложил, типа, видеоролик, что
у нас состоялся такой-то диалог, да. Ну, как ты попытался пояснить Ну, это зрителю? Я помню. Вообще просто я хотел бы, чтобы ты немножко развернул эту ситуацию. Я даже, более того, завел себе травмат по тем еще временам, когда мне начали в личку задавать вопросы, типа, вот меня штрафовали из-за того, что у меня 8-зарядный пистолет, а у меня, типа, одного патрона не было. Меня остановили, сказали, где один патрон? Я сказал, типа, ну, нету. Штраф, типа, должен быть 8. Это, ну, бред вообще. Или нет страховочного троса. И я подал документы, короче, получил это разрешение. Не быстро, правда, это произошло. И каждый раз, когда останавливают, тебе же задают вопросы, типа, у тебя есть это Чтобы травматическое именно оружие? проверить, да? Не проверить, чтобы людям показать, как это. Ну да, тоже. тоже И отсутствие там патрона, это не говорит о том, что это нарушение. Отсутствие страховочного троса. Тебя останавливают, ты один в салоне, у тебя не должен быть при себе. Он, если в кобуре, он может лежать в кармане, в бардачке, где угодно. Понимаешь? Никто этого не знает. У меня была такая ситуация. Ну, со мной был человек в машине, я не был один. Все равно меня отпустили. Ну, пускай это по большому счету. Но даже если в салоне сидит человек у тебя в бардачке, но который под замок, Под Тогда замком можно. все равно дознаватели вызывали, там ситуация, они подняли шум. Я говорю, ладно, пишите штраф, меня потом отпустили, я не знаю почему. там же как бывает обычно. Один умеет писать, другой читать. Видимо, тебе попался тот, который только читать умеет. Я не хочу в этом участвовать, а? Хочу больше все-таки с канала Ментыцкого что-то просыпается. Спонсор «Сфера Назрань». Строительный магазин «Мегамастер». прощения, Да. Сфера Назрани. Кстати, надо... не знаешь, да, почему сфера Назрани? Нет, Это наш с тобой секрет. Да. Да, надо поблагодарить компьютерную академию ТОП за предоставленную нам площадь. Вот. И скоро... Да. Конец, конец, Хаммяцу записать. А Все, и эта зарядка закончилась, и эта зарядка закончилась. Южно, да, ничего. Видео, Ажа, видишь, Да. понравилось? Мне это понравилось.